Такая зарядочка пришла, 10-ка. Ценник, что ли, такой у нее? Да, цены растут. Так. Сейчас подкинем на аккумулятор. Полетел. Так, ну, проверим на работоспособность. Понятно, здесь, скорее всего, крыльчатка сломана. Подозреваем. Так, ну я уже отсюда вижу. Вот она сломанная. Сейчас быстро разберу. Ну вот она, родимая. Сразу, блин, сразу все. 3 целых только. Нормально они так. Ладно, все. Вентилятор под замену. Дальше уже нет смысла показывать видео. Все.